Тем временем Кабмин хочет провести пенсионную и трудовую реформы одновременно. До конца марта правительство собирается подать в парламент законопроект о легализации заработных плат и рабочих мест. О главных нововведениях уже рассказал вице-премьер Тегибко. Выводить доходы из тени намерены за счет усиления контроля над работодателями. Им грозят тотальными проверками и большими штрафами за выплату зарплаты в конвертах и неоформленных работников. Главная же новация – введение для бизнеса индикативных зарплат. Это фиксированные суммы, с которых предприятия будут платить социальные взносы, в первую очередь в пенсионный фонд. Артем Алешин подсчитал, во сколько обойдется бизнесу новшество. Правительство усиленно ищет пути спасения пенсионного фонда, которому хронически не хватает средств. Скрытые резервы Кабмин увидел в легализации рабочих мест и заработных плат выводить зарплаты из тени собираются методом кнута пряника. Тюнизация экономики и доходов населения приобрела в Украине поистине тотальный характер. Почти половина заработной платы в стране выплачивается неофициально. А это ни много ни мало 200 миллиардов гривен в год, подсчитали в Федерации работодателей. И с этой астрономической суммы ни копейки не перечисляется в пенсионный фонд. Официальные же заработки зачастую минимальны. Яркий пример – вакансии в центрах занятости. Размещая заявки в этих госструктурах, руководители показывают официальную зарплату, с которой еще нужно заплатить все налоги. Но найти место достойным легальным доходом это большое везение. Тысячу, тысячу триста, до полторы тысячи это вообще сейчас прожить, как сами понимаете, немыслимо. Хотелось бы пенсию потом как-то получать. После безрезультатных поисков многие соглашаются на зарплату в конверте, говорит женщина. У людей просто нет выбора. Ведь руководители и себе тоже платят через черную кассу. У 120 тысяч отнюдь не бедных директоров предприятий официальный доход не превышает тысячи гривен в месяц. И за это им грозят смешные штрафы, сетуют в Федерации профсоюзов. За порушення трудового законодавства штрафні санкції мають бути, мабуть, значно суворішими ніж скажімо за спаління листів. Це коштує в сотні раз дорожчі ніж штрафи за несвоєчасну чи неналежну сплату заробітної плати чи податків внесків з неї. Кабминовские инновации предусматривают ужесточение наказания для нерадивых работодателей. Например, за выплату зарплаты без начисления налогов и социальных взносов хотят увеличить штраф почти в 10 раз, до 8,5 тысяч гривен. А за неоформленных работников руководство предприятий предлагают наказывать намного жестче, до 25 тысяч гривен. Кроме того, власти собираются расширить полномочия контролеров. Налоговую администрацию и пенсионный фонд могут наделить правом проверять законность начисления зарплаты. сто 120 тысяч Директорів підприємств на мінімальні заробітні платні не буде такого. Контроль повинен бути жорсткий. Всі повинні платити соціальні внески свої. Всі страхові внески повинні платити до фондів. Не заплатив за це, пенсіонер не отримав стакан молока. Вывести таких малоимущих руководителей на чистую воду правительство собирается не только за счет штрафов. Для бизнеса хотят вести индикативные зарплаты. То есть для каждой отрасли установят планку заработков, с которых предприятие и будет платить социальные взносы. Например, у прораба в строительной фирме официальная зарплата всего 1000 гривен. Но государство, предположим, посчитает, что он должен зарабатывать 4. И стройкомпании придется платить соцвзносы не с одной, а с 4000 гривен. Но каким образом будут рассчитывать индикативные зарплаты, пока тайно за семью замками предприниматели от этого не у восторге они будут искать способы сэкономить на налогах уверены экономисты и в первую очередь это касается как раз руководящего звена если будет определенная должность соответствовать определенному уровню дохода то уровень среднего там звена менеджмента страховой компании он просто уменьшится и будет больше специалистов которые будут работать на минимальной зарплате а выполнять должностную инструкцию допустим начальника отдела Впрочем, введение фиксированных зарплат у работодателей вызывает меньше нареканий, чем ужесточение контроля. Они опасаются, что это еще больше развяжет руки контролирующим органам, и уверяют, такое нововведение может еще больше загнать бизнес в тень. Административные заходы по тем может быть але не, умовно говоря, кажучи, там, через коліно ламати систему. Через коліно в бизнесе завжди э, працює навпаки. Применяя кнут, не нужно забывать о прянике, говорит директор Гастомельского стеклозавода. Предприятие давно выкупили европейцы, наладили производство, подняли среднюю зарплату до половиной тысяч гривен. И никаких конвертов, убеждает руководитель завода. Но работать официально тяжело, душат налоги. С каждых 100 гривен заработной платы приходится платить 41 гривню социальных взносов. В Украине податковый тиск на заработную платню наивысший. И чуть-чуть э, чуть-чуть э, выше, чем в Украине, только в Чехии. Бизнес нужно заинтересовать в легальной работе, говорят на предприятиях. Не лишним будет уменьшить отчисление заработной платы. И главное, необходимо искоренить коррупцию во власти. Ведь половина экономики находится в тени уже не первый год. В правительстве обещают прислушаться. Мы послушаем их але пройдемо посередині між інтересами бізнесу, а по з іншого боку пенсіонер, вчитель, лікар. На діалог времени осталось не так уж много. Законопроекту о легализации зарплат хотят направить в парламент уже в этом месяце. Артем Алешин, Александр Пономарев, Никита Исайко. Подробности недели. Телеканал Интер.